очень люблю собак. И как их не любить? Вот как раз об этом наш следующий фильм. Когда долго дружишь с собакой, начинаешь понимать ее язык. «Разрешите представиться?» — говорит шотландская овчарка Джонни. «Имею 16 поколений дипломированных предков». Тузик из дворян. «Ах, дворняга, сочувствую вам». Очень надо подумать, что в его порода. Граф какой. Граф не граф, а медали на выставках получаю. А для дворняжек выставок не устраивают. Это все представители благородных собачьих кровей. Ну, положим, как сказал однажды папик, не всякий, кого ведут на поводке, уже собака. Не в поводке дело, а в родословной. Родовитые собаки украшают своих хозяев и даже делают их знаменитыми. В этом Джонни прав, конечно. Но главного он не сказал. Породистые собаки – знатоки своего дела. Они пасут и охраняют стада, ловят преступников, стерегут границу. Вот, например, доги. Это одна из самых древних сторожевых пород. В средние века купцы их брали с собой в далекие путешествия. Доги охраняли торговые караваны. А вот московская сторожевая. Эта порода выведена у нас в стране. Топуш охраняет универмаг. Вот что однажды случилось. Гражданин, освободите меня, а то он нас загрызет. Я в универмаге. Но самой первой профессией собак была охота. Русские борзые охотничьи собаки. Все в них приспособлено для быстрого бега. Спаниель
специалист по водоплавающей птице. Из любого болота, из любых зарослей камыша он принесет хозяину подстреленную добычу. На охоте не всегда поймешь, кто главный, человек или собака. Вот Понтер подал знак. Здесь кто-то есть. И правда, перепел. Пили. Но, пожалуй, самая талантливая собака — овчарка. Причина этого пожара — газ. Чтобы несчастье не случилось, овчарка Динго в городе Таллине следит за исправностью газопровода. Где-то под землей из трубы уходит газ. Но где? Где долбить мостовую? Динго определяет это безошибочно. И всегда на ее участке порядок. Вот на что способна породистая собака, сказал бы в этом случае Джонни. Но и дворняги бывают героями, мог бы возразить Тузик. Вспомните рассказ писателя Сеттона Томпсона. Чинг был щенком непородистым, но удивительно верным. Его хозяин Билл Обри 4-й день пьянствовал где-то за горой, не оставив Чинку еды. Правда, в палатке была ветчина. Но Чинг не смел тронуть то, что ему доверили охранять. Но главная беда была в том, что около лагеря постоянно слонялся молодой нахальный волк.